Сегодня мы обратим свой взор к явлению, что, подобно незримой нити, пронизывает жизни многих, к тонкому гулу, звучащему в глубинах наших ушей. Не случалось ли вам замечать, как этот резкий, почти осязаемый тон внезапно врывается в ваше сознание? Иногда он подобен раскату грома, сотрясающему внутренний мир, а порой лишь шепоту, ускользающему на грани восприятия. Он приходит без зова, без предвестий и также таинственно растворяется в тишине. Но что, если за этим кроется нечто большее, чем простая игра природы? Многие склонны видеть в этом лишь случайный всплеск, мимолетный сбой телесной гармонии. Однако давайте зададимся вопросом, а вдруг этот гул не просто эхо случайности, но голос, которым мироздание обращается к нам? Вообразите на миг, представьте себе, что этот звук не просто шум, а тонкий сигнал, несущий в себе послание, что пронзает границы обыденного понимания. Возможно, он вестник перемен, тихое напоминание о том, что в глубинах вашего существа пробуждаются силы, ведущие к преображению. Если этот гул часто касается вашего слуха, быть может, ваша внутренняя энергия претерпевает сдвиг, открывая вас для шепота иных миров, для отголосков высших планов бытия. Это может быть знаком того, что ваше духовное становление набирает силу, а нить, связывающая вас с вашей сокровенной сущностью, становится все прочнее. Настало время вглядеться в себя, распознать эти перемены и ступить на тропу внутреннего роста. Нам предстоит научиться видеть знаки, что мироздание щедро рассыпает на нашем пути, и постигать их глубинный смысл. В этом размышлении мы коснемся возможных разгадок этого загадочного явления. Что, если гул в ушах не случайный гость, а указующий перст, направляющий нас к чему-то значимому в нашем бытии? Если эти строки находят отклик в вашем сердце, не откажите себе в удовольствии отметить это одобрением, подписаться на наш канал и поделиться этими мыслями с теми, кому они могут осветить путь. Давайте вместе проникнем в суть этого небесного зова и разгадаем, что мироздание стремится нам поведать. Ведь многие начинают слышать этот тон в минуты глубокого переосмысления своей жизни. Этот феномен куда более частый спутник наших дней, чем мы привыкли думать. Особенно в часы, когда душа погружается в себя, перед сном, в тишине медитации или в моменты раздумий. Если этот звук не чужд вам, возможно, он не просто случайный гость. Быть может, он свидетельство того, что границы вашего сознания раздвигаются подобно горизонту на заре. Когда человек вступает на путь духовного пробуждения, его внутренний ритм начинает звучать в унисон с более высокими частотами бытия. Это означает, что он соприкасается с чем-то необъятным, что лежит за пределами привычного мира. Этот гул словно зов мироздания, приглашение обратить взор на собственное развитие. Он шепчет: «Остановись, прислушайтесь, загляните в себя, там творится нечто важное». Нередко этот звук рождается в объятиях тишины, когда разум открыт и готов принять скрытые послания. Он напоминает нам о том, как важно притормозить в бесконечной гонке дней и спросить себя: что я ощущаю в этот миг? Что шепчет мне моя душа? Мы так часто тонем в водовороте повседневности, что теряем связь с собственной глубиной. Но если этот тон коснулся вас, не отмахивайтесь от него. Сделайте паузу, вдохните полной грудью и попытайтесь уловить его суть. Возможно, это намек на то, что внутри вас уже зреют перемены, которые вы пока не сумели разглядеть. Начните замечать эти мгновения с осознанностью, и перед вами откроется мир удивительных совпадений и переплетений судеб. Мироздание стремится указать вам путь. Один из ключей к пониманию этих знаков — фиксировать их.
Записывайте, когда этот гул приходит к вам, какие чувства он пробуждает, какие мысли кружатся в вашей голове. Со временем вы заметите узоры, и послания станут яснее. Ведь нередко ответы, что мы ищем вовне, уже дремлют в нас самих, а этот таинственный звук — лишь способ напомнить нам об этом. Если вам кажется, что ткань вашей реальности преображается, а перед вами проступают новые грани истины, не отворачивайтесь от этого знака. Духовное пробуждение — это долгий, порой тернистый путь, полный смятения и трепета перед неизведанным. Но знайте, вы не одиноки в этом странствии. Многие идут той же дорогой, стремясь постичь глубину своих перемен. Гул в ушах может быть одним из маяков, ведущих вас к вашей сути. Когда разум расширяется, мир раскрывает свою бездонность, что прежде ускользало от глаз. Ваша восприимчивость к потокам энергии возрастает, чувства ближних становятся осязаемее, а внутренний голос звонче. Этот процесс просит бережности к себе. Чтобы пройти через преображение в согласии с собой, заботьтесь о своем внутреннем мире. Находите мгновение для созерцания. Ступайте на лоно природы, выбирайте то, что питает вашу душу. Эти шаги помогут выровнять вашу энергию и мягко принять перемены. Чем ближе вы к своей истинной природе, тем отчетливее проступает смысл этого таинственного гула и его место в вашем духовном странствии. Помните, у каждого свой темп пробуждения. Не сравнивайте свой путь с чужим. Главное — оставаться чутким к знакам, что посылает мироздание, и доверять своему сердцу. Этот звук — лишь одна из нитей, которыми космос ткет с нами беседу. Будьте внимательны, вглядывайтесь в мир, верьте своему внутреннему компасу. Вы уже идете дорогой открытий, и каждый шаг на ней бесценен. Заметьте, в минуты сомнений или смуты этот гул может стать вашим ориентиром, зовущим вернуться к истоку. Если вы замечаете, что звон в ушах проявляется чаще, это может быть не случайностью. В эзотерических традициях считается, что высшие силы, Вселенная или ваши духовные наставники используют тонкие способы общения, когда хотят передать вам послание. Они редко говорят прямо через слова, предпочитая такие каналы, как интуитивное озарение, внезапные мысли или чувства, которые кажутся не вашими. Символы, повторяющиеся образы или знаки в повседневной жизни. Сны, яркие или значимые сновидения. Звуки, например, тот самый звон в ушах, который вы слышите на грани восприятия. Когда звон появляется, особенно в моменты глубоких размышлений о чем-то важном, это может быть подтверждением, что вы на правильном пути. Представьте, что Вселенная шепчет вам: «Иди дальше, ты все делаешь правильно». Это своего рода поддержка, сигнал, что ваши действия или мысли созвучны высшим энергиям. Однако звон в ушах не всегда означает только поддержку. Иногда он выступает как предупреждение. Это может быть сигналом, что вы упускаете что-то важное в своей жизни. Возможно, вы игнорируете детали, которые требуют вашего внимания, или избегаете ситуации, которую пора переосмыслить. Чтобы понять, что именно хочет сказать вам этот знак, попробуйте задать себе вопросы. О чем я думал, когда услышал звон? Что я чувствовал в тот момент? Какие мысли или ситуации актуальны для меня прямо сейчас? Если в это время вы обдумывали сложные решения или сталкивались с трудностями, звон может быть знаком, что вы не одиноки. Вам оказывают духовную поддержку, чтобы вы нашли выход. Звон в ушах редко приходит один. Обратите внимание на другие сигналы, которые могут его сопровождать. Повторяющиеся числа, например, 22, 11 и 11. Такие синхронии часто появляются, когда вам нужен ответ или подтверждение. Телесные ощущения, легкий холодок по коже, внезапная волна жара или покалывание.
изменения в энергетике, чувство легкости или, наоборот, напряжение в окружающей обстановке. Эти дополнительные знаки помогают понять контекст послания. Например, если вы заметили число 22 и почувствовали тепло в теле одновременно со звоном, это может быть сильным намеком на то, что вы движетесь в верном направлении. Если вы хотите лучше понимать эти знаки, есть способы углубить контакт с Вселенной и своими духовными наставниками. Медитация. Найдите тихое место, где вас никто не побеспокоит. Зажгите свечу или используйте благовоние, чтобы создать атмосферу. Сосредоточьтесь на дыхании и мысленно задайте вопрос: «Что вы хотите мне сказать?» Ответ может прийти не сразу, а через сны, случайные фразы или озарения позже. Доверяйте интуиции. Звон в ушах часто напоминает: ответы уже внутри вас. Замедлитесь и прислушайтесь к своему внутреннему голосу. Создайте пространство для размышлений. Выделите уголок в доме, где вы сможете расслабиться и соединиться со своим духовным началом. Тишина и покой усилят вашу восприимчивость. С точки зрения эзотерики, звон в ушах может быть связан с движением энергии через ваши чакры, энергетические центры тела. Когда энергия свободно течет, это иногда проявляется через тонкие физические ощущения, такие как гул или звон. Например, если звон сопровождается чувством ясности, это может быть связано с активацией верхних чакр, горловой, третьего глаза или коронной. Если он возникает в моменты эмоционального напряжения, возможно, энергия застревает и требует вашего внимания. Понимание этих процессов помогает осознать, почему звон появляется именно сейчас и что он может значить в контексте вашей жизни. Не ждите, что все знаки раскроются мгновенно. Осознание посланий Вселенной — это навык, который развивается со временем. Чем больше вы практикуете осознанность и духовные упражнения, тем четче будете видеть закономерности и понимать символику. Каждый звон, каждый символ — это возможность для роста и обретения мудрости. Звон в ушах — это один из способов, которым Вселенная общается с вами. Он может быть поддержкой, предупреждением или призывом к осознанности. Замечайте обстоятельства, в которых он появляется. Доверяйте своим ощущениям и будьте открыты к другим знакам. Со временем вы научитесь читать эти послания как книгу, и они приведут вас к большей ясности и гармонии на вашем пути.